привет, друзья, с вами Стоп, и сегодня мы сделаем по каналу Мишка Плей, попробуем сделать камин, как он это делает. Давайте посмотрим. Всем привет, с вами я, Мишка Плей, и мы сегодня будем играть в Майнкрафт, и я покажу, как сделать очень быстро нормальный камин. Ставим вот так липкие поршни. Вот здесь ставим камень нижнего края, а здесь песок душ. Потом вот сюда раздатчик ставим. Ребят, извиняюсь, это у него плохое качество. И ложим в него зажигалку. Потом делаем вот такую конструкцию. Ставим вот сюда кремень и подсоединяем его к раздатчику. Потом ставим вот так рычаги. И все готово. Ребят, вы поняли. Вот, ребята, в общем, я воссоздал мир, но мы будем строить на другой локации. Мы будем строить на другой локации, вот в таком мире. Так, сначала, как он говорил, смотрите, я хочу построить по-своему. Смотрите. Делаем сейчас вот такую конструкцию. И взял все предметы. Блин, я забыл, ребята, взять решетки. Вот так. Смотрите, строим вот такую конструкцию. Ломаем тут блоки. Вместо блоков ставим решетки. Блин, тут нельзя решетки поставить. Окей, ставим сюда блок. Ставим вот так решетки. Еще вот так можно поставить. И вот так. Вот такая конструкция у нас с вами получается. Теперь мы делаем вот тут вот такую конструкцию. Все это заставляем блоками. Так, сюда ставим липкий поршень. Так, сейчас я его неправильно поставил. Вот. Вот сюда ставим вот так липкий поршень. И вот сюда ставим липкий поршень. Нет, ребят, сейчас. Вот сюда ставим липкий поршень. Сюда вот так. Сюда так. Чхи! И у нас пока идет вот такой дым. Но, когда мы нажмем рычаг, опа, нам с вами нужно делать подкоп до поршня. Вот поршень. Отсюда проводим. Так, так. И тут рычаг. Оп. Что-то у меня не вышло ничего. Ребят, погодите. Вот. Опа. Это у него какая-то слишком сложная конструкция. Это он что-то, наверное, насмотрелся. Хорошо, смотрите. Ставим сюда огонь душ. Сюда ставим красный бетон. Это все нафиг убираем. Делаем вот так вот, чтобы ничего не было видно.
Вот. И это не камин. Ну что это? Смотрите. Камин. Я там золото вижу. Изумруда, что ли? Нет. Мерещится. Смотрите. Нормальный камин. Смотрите. И главное, красивый. Смотрите. Берем, так, где у меня тут... Ладно, огонь, душ пускай будет. И кирпичи. Это все выбрасываем. Хотя зачем я выбросил? Если мне нужно огниво. Вот. Ну ладно, пофиг. Смотрите. Ставим сюда вот так. Вот так. Пропал. Ну ладно. Вот так поставили. Теперь уходим вот сюда, вот сюда, вот сюда, вот сюда. Тут для того, чтобы у нас ничего не поджигалось, мы ставим плиты из гладкого камня. Вот так. Тем делаем еще вот такой слой из кирпичей. И вот так заставляем все. Вот такое у нас сооружение получается, пока военная будочка какая-то. Смотрите, теперь берем решетки. Точнее, сначала вот сюда ставим вот. И если вы хотите, чтобы у вас пар шел вверх, то тут можно сломать. Я предпочитаю не так, как пожар какой-то. Вот так. Во. Теперь так. И вот так. И еще можно вот так. Вот такое вот у нас сооружение с камином получается. Вот так. А не то, что вот это вот. Ну что это? Это мы, смотрите, что сделаем. Миша, не обижайся. Пи-ба-пунь. Извиняемся. Вот такое у нас сооружение получается. И всем пока, ребята.